Пилоты были очень удивлены, когда их самолет окружили сотни птиц. Люди попытались немного сменить курс и избавиться от пернатых созданий, но все было тщетно. Им на смену прилетали все новые и новые особи. Когда люди узнали причину происходящего, то были просто в шоке. Опытные пилоты, капитан Джейкоб и второй пилот Билли, совершали свой очередной рейс гражданской авиации, когда ничего не предвещало беды, а погода была ясной и малооблачной. Вот только через некоторое время после взлета борт по непонятной причине окружили сотни птиц, которые никак не хотели отставать. А когда Джейкоб попытался немного изменить курс, то это ничуть не помогло, и птицы продолжали упорно преследовать самолет. А на смену отстающим подлетали все новые и новые особи. Пассажиры, выглянув в иллюминаторы, ужаснулись и не могли поверить своим глазам, так как небо вокруг стало черным и очень мрачным от огромного количества птиц. Опытные пилоты впервые столкнулись с такой ситуацией, и капитану даже показалось, что обезумевшие птицы словно пытаются им что-то сказать и даже направить борт обратно к земле. Понимая, что ситуация критическая, Джейкоб связался с диспетчерами на земле, которые дали указание немедленно сменить курс на ближайший аэропорт, который оказался на приличном расстоянии от самолета. Пилоты выполнили все инструкции, полученные от диспетчеров, и развернули борт к ближайшему аэропорту. Вот только настойчивые птицы никак не хотели оставлять их в покое, а происходящее стало напоминать жуткое начало апокалипсиса. Это было действительно очень опасно, так как шальная птица, попавшая в один из двигателей самолета, могла бы привести к его поломке, и это могло закончиться настоящей катастрофой. Но, как известно, то, что должно случиться, обязательно случится. Одна из птиц все-таки оказалась между лопастями двигателя, после чего раздался сильный хлопок, а самолет стал очень сильно трястись, и весь экипаж тут же понял, что они только что лишились одного из двигателей. Пассажиры закричали от ужаса и отчаяния, а капитан быстро оценил, что на одном двигателе они вряд ли дотянут до аэропорта. К тому же в него также может попасть одна из обезумевших птиц, и тогда им точно конец. Выход был только один: попытаться посадить самолет прямо на морскую гладь, над которой они сейчас пролетали. Даже в таком случае борт, скорее всего, превратится в металлолом, но при удачном раскладе большинство жизней можно будет спасти. Весь экипаж и пассажиры затаили дыхание. Но, к счастью, опытным пилотам удалось осуществить почти невозможное и даже относительно мягко посадить самолет прямо на воду. Экипаж со второй попытки открыл один из эвакуационных выходов, к которому тут же ринулись самые нетерпеливые пассажиры, но тут же пожалели о своем решении, так как людей начали атаковать десятки агрессивных птиц, от которых можно было спастись, лишь избавившись от спасательного жилета и занырнув под воду. Экипаж обратил внимание, что птицы кружат рядом с багажным отделением, по непонятной причине пытаясь туда попасть. К счастью, уже через час подоспели несколько катеров береговой охраны, так как пилоты постоянно держали связь с диспетчерами на земле и сообщили им примерное место посадки борта на воду. Благодаря профессионализму пилотов и спасателей, всех пассажиров самолета удалось спасти, и вскоре на борту никого не осталось. Лишь сотни обезумевших птиц настойчиво кружили вокруг места крушения. Через некоторое время появилось специальное судно, которое должно было отбуксировать довольно хорошо сохранившийся самолет к берегу. Вот только когда матросы попытались зацепить борт тросами, птицы вновь начали вести себя агрессивно и стали нападать на людей. Моряки включили специальные сирены с высокочастотными звуками, которые тут же отпугнули огромную стаю. При этом птицы отказывались улетать и старались держаться на безопасном расстоянии от самолета, который так их манил. Через некоторое время появились следователи, которые должны были выяснить причину крушения воздушного судна. Естественно, первыми допросили пилотов, которые рассказали все с самого начала, добавив, что несмотря на их многолетний опыт, такое с ними случилось впервые, и они еще никогда в своей жизни не видели столь одержимых птиц. По мнению Джейкоба, ответ на эту загадку мог находиться в багажном отделении, куда так настойчиво пыталась попасть стая. Полиция тут же задержала всех пассажиров до выяснения обстоятельств. А спецслужбы проверили их данные и установили, что на борт улетел мужчина, недавно вышедший из тюрьмы, который отсидел несколько лет за контрабанду запрещенных веществ и препаратов. Подозрительный мужчина отказался отвечать на все вопросы следователей и продолжал упорно молчать. Поэтому полиция с нетерпением ждала момента, когда самолет отбуксируют к берегу, чтобы проверить содержимое багажного отделения. К
Когда борт наконец оказался на берегу, следователи поспешили к нему, попутно отбиваясь от птиц, которые вернулись, как только замолчали сирены отплывших кораблей. Из багажного отделения раздавались какие-то странные звуки, а следователи быстро установили, что они исходили от нескольких больших ящиков. Вскрыв ящики, полицейские ужаснулись, увидев сотни экзотических птиц, которых туда напихали. Некоторые из птиц, к сожалению, не вынесли перелета, а другие жалобно кричали и находились на грани жизни и смерти. Вскоре выяснилось, что бывший заключенный решил заняться контрабандой экзотических птиц и усыпил их перед тем, как поместить в ящики, а затем с помощью своих сообщников загрузил их в багажное отделение самолета. Вот только несколько десятков птиц очнулись во время полета и громко взывали о помощи. Их свободные собратья услышали этот зов и самоотверженно атаковали самолет, заставив его сесть на воду. Все очевидцы этого происшествия были потрясены невероятно слаженными действиями птиц и готовностью прийти на выручку своим собратьям. А злоумышленник, из-за которого чуть не произошла ужасная трагедия, вновь вернулся за решетку и теперь уже вряд ли когда-нибудь выйдет на свободу. Дорогие зрители, если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.